Всем привет! В этом видео я хочу с вами поделиться идеей, как можно сделать ящичек для рыбалки своими руками, под себя. Итак, для этого я беру кусок фанеры толщиной 4 мм, который я достал из старой мебели задней стенки. Алюминиевый уголок 1 см на 1 см длиной 2,5 метра, который я купил в строительном магазине за $2,5. Алюминиевые заклепки диаметром 2,4 мм. Клей жидкие гвозди, также из строительного магазина. Откидная ручка. Застежки из нержавейки. Итак, приступаем к разметке боковых стенок нашего ящика. Итак, длина у меня получается 35 см, а высота 15 см. Аналогичным образом делаем разметку для второй стенки и приступаем к вырезанию. В местах, где ножовка упирается, беру просто полотно руками и продолжаю выпиливать. Вроде бы старался ровно вымерять и выпиливать, все равно получилось криво. Поэтому просто берем, подпиливаем все неровности и с помощью наждачной бумаги все зашлифовываем и убираем лишнее. Получилось более-менее ровно. Далее приступаем к разметке боковых стенок ящика. Шириной они будут 14 см, а высотой соответственно 15 см. А затем размечаем и выпиливаем нижнюю часть нашего ящичка. Соответственно 35 на 15 сантиметров. Соединяем все ровными линиями и выпиливаем. Потом приступаем к нашему уголку. Нужно его согнуть похожим образом по длине нашей коробочки, а точнее по высоте и ширине. Вот таким похожим образом можно сделать загиб нашего уголка, как показано на видео. То есть находим центр загиба, дорисовываем треугольник и с помощью ножниц или ножовки по металлу выпиливаем треугольник и загибаем. Далее пытаемся примерить все детали, где нужно, можно подшлифовать или подрезать. Как раз с помощью наших жидких гвоздей будем крепить угольники и все детали коробки. Как оказалось, клей схватывается довольно-таки быстро, поэтому стараемся как можно быстрее, плотнее прижимать наши детали вместе. После формирования коробочки затягиваем проволокой и оставляем сохнуть. А пока все сохнет, приступаем к разметке внутренних частей коробочки, то есть перегородок, которые у меня будут в высоту 8 см, а в ширину 14 см. Я сделал 3 штучки. При необходимости подшлифовываем, убираем неровности и на тот же самый клей устанавливаем вовнутрь. С самого начала я специально задумал ящичек, чтобы он был со съемной внутренней коробочкой. Поэтому внутренние перегородки также будут служить для опоры для нашей вставной коробочки. Нижнюю часть нашей будущей вставной коробочки выпиливаем таким образом, чтобы она спокойно могла двигаться внутри основной коробки. Делаем замеры в высоту по периметру и таким образом определяем высоту вставной коробочки, которая у меня получилась 6 см. Делаем примерку всех составляющих, а затем склеиваем. Внутренние перегородки вставной коробочки размещаем похожим образом, под свои нужды и желания, тщательно проклеивая все соединения. Итак, основная коробочка уже высохла, поэтому можно делать примерку внутренней коробочки. Как видно на видео, все отлично подходит, но еще можно подшлифовать и убрать все неровности.
Начинаем с наружной основной коробочки. Убираем все лишнее, подпиливаем лишнюю длину наших уголков, все края тщательно зашлифовываем. Дабы еще раз не обсчитаться с размерами и много не шлифовать, просто размечаю крышку нашей коробки по ее периметру. Как видно на видео, в этот раз получилось довольно-таки неплохо. Но в любом случае, даже если есть какие-то неровности, алюминиевый уголок, который будет на крышке, все благополучно скроет. Размечаем, вырезаем и изгибаем наш уголок так, как показано на видео. Делаем примерку к основной коробке. Как видно, все отлично стыкуется и подходит. Лишнее отрезаем. Соединять нашу основную коробочку и крышку будем с помощью рояльной петли. Примеряем, отмечаем лишнее и отрезаем. Крепить петлю к коробке я буду с помощью заклепок. Убираем тянущий стержень и с помощью ювелирной пилы распиливаем вдоль примерно чуть больше до середины. Как можно плотнее фиксируем и с обратной стороны с помощью какого-то острого предмета расклиниваем наши усики. Проделываем похожие действия со всеми отверстиями в рояльной петле для надежного соединения. Съемную часть застежек изгибаем похожим образом, как показано на видео. С помощью такого изгиба петли я буду крепить под алюминиевым уголком, то есть под крышкой, для эстетичности. Из-за того, что отверстие в застежке немножко меньше, чем шляпка заклепки, с обратной стороны я буду крепить ее с помощью самодельных медных шайб, вырезанных из листовой меди. Чтобы крышка плотно прилегала к коробочке, с помощью надфиля делаю вот такие вот проточки для петель застежек. Далее одеваем нашу застежку на петлю, плотно прижимаем и натягиваем вниз для надежной фиксации в будущем. Также все крепим с помощью наших заклепок похожим образом. Делаем примерку всех составляющих. По-моему, все работает и смотрится отлично. Затем приступаем к последней детали, то есть к фиксации нашей ручки. Из-за того, что отверстие для крепежа нашей ручки немножко больше, чем шляпка заклепок, поэтому будем крепить с помощью самодельных медных шайб. Последний раз приступаем к проверке наших неровностей. Все убираем с помощью наждачной бумаги, все выступающие края и неровности. Остатки клея я убираю с помощью обычного ножа.
помощью обычного подсолнечного масла придаем нашей коробочке немножко блеска. Ну, такой неплохой результат у нас получается. Друзья, вот такой стильный и необычный органайзер для рыбалки у нас сегодня получился. В любом случае, его можно сделать как больше, так и меньше, под ваши нужды. Также сделать внутренние ячейки такими, какими они вам нужны. Также в будущем, если вам мало каких-то перегородок, их можно попросту добавить с куска фанеры или просто же сломать. А также с помощью внутреннего вставного ящичка в нем имеется достаточно много места для ваших снастей. Жидкие гвозди и заклепки обеспечивают достаточную прочность и соединение всех частей. А все остальные наружные детали на фоне дерева придают ему более такого интересного и стильного вида. Пишите свое мнение в комментариях, любая критика принимается. Если видео вам было полезным и понравилось, ставим лайки. Спасибо за внимание, до новых встреч!